Якщо в минулому опалювальному сезоні отримував субсидію, чи треба знову йти в управління соціального захисту населення і писати заяву на отримання зимової субсидії? Постановлением Кабинета министров Украины от 1 мая предусмотрены изменения в программу жилищных субсидий. Определены некоторые категории семей, которые действительно должны подать новое заявление с декларацией для того, чтобы мы приняли правомерное решение о назначении субсидий в отопительный сезон. Имеется в виду это семьи, где члены семьи прописаны по разным адресам. К примеру, муж и жена прописаны по разным адресам, то по новым правилам мы должны учитывать доходы семьи по одному адресу. Для этого необходимо подать бланк заявления, указать вторую половину своей семьи, с данными, паспортными, идентификационным кодом, и будут уже рассчитаны субсидии правомерно и правильно. Также предусмотрена подача новых бланков заявлений для граждан, которые имели задолженность за коммунальные услуги, и которым была она приостановлена. Для того, чтобы продлить субсидию, также подаются бланки. Для тех семей, которые снимают жилье, арендуют новые бланки. Для тех, кто снимает жилье и является внутренне перемещенными особами с тех областей, которые у нас оккупированы. И для тех граждан, кто оформляет субсидию на приобретение угля и жиженного газа. То есть есть все-таки категория семей, где есть необходимость подачи заявлений. Также мы обращаемся и к одиноко проживающим пенсионерам, у которых площадь жилья превышает 48,8 квадратных метров. Если есть необходимость получать субсидию на всю квартиру, на всю полную их площадь, то для этих целей необходимо подать и новый бланк, и дополнительное еще заявление на комиссию рассмотрения и оформления субсидий на всю площадь жилья. Якщо людина прописана, але не проживає цій сім'ї. потрібно переоформлювати субсидію? Якщо є серед прописаних людей граждані, які фактично не проживають, то здесь є кілька путей рішення даного питання. По прямому законодавству ми повинні учитывать всі доходи граждан. где они прописаны. Если этот член семьи состоит в браке и официально работает, и есть подтверждение в виде справок о том, что он проживает в другом месте, в другом городе, либо арендует квартиру в нашем городе, то мы можем комиссионным путем при предоставлении дополнительных справок, дополнительной информации нашему специалисту, рассмотреть это дело на комиссии и принять решение о том, чтобы доходы этого человека не учитывать по месту их регистрации. Якщо ви працездатного віку і ніде офіційно не працюєте, тобто субсидії не має бути, з мене зняли субсидію. Хоча у мене на утриманні двоє дітей сирот з пенсіями по втраті годувальника. В цьому випадку годувальникам розмовити пересмотрети. Ну а по прямому законодательству з 1 мая ми дійсно не вправі розраховувати субсидії. кто официально не имеет доходов и не делает отчисления единого социального взноса в бюджет. А, в общем-то, если даже это к нам обращается и мама, у которой на содержание дети несовершеннолетние, и она в разводе, и получает алименты, это не дает ей права получать субсидию. Она должна официально работать и делать взносы единого социального внеска. Да, по этому вопросу, который прозвучал, здесь, повторюсь, необходимо конкретно рассмотреть этот вариант, потому как все перерасчеты делались в автоматическом режиме. И нами, конечно, отмечены некоторые ошибки, которые программа двояко расценила вид дохода. Если пенсия по утере кормильца, собственно говоря, субсидия назначается. Я повторю, только алименты не дают право получать субсидию, не работая маме. И социальные выплаты, которые мы выплачиваем как в виде, соци... как в виде государственной помощи малообеспеченным семьям, это не дает право маме не работать и, соответственно, не дает права на субсидию. Якщо переоформили на себя дом у спадок, на позбавляют субсидии? Необходима, конечно, оценка этого имущества, которое человек получил, получил как наследство. При заполнении новых бланков там есть такой раздел, где необходимо эту информацию указать. И опять-таки, это комиссионный вопрос. Напрямую мы не вправе отказать человеку, если это то жилье, в котором он жил, и он его просто вступил в право собственности как в наследство. Естественно, комиссия в данном случае пойдет на положительное решение и поддержит эту семью и назначим субсидию. Если эта речь идет о том, что дополнительное жилье в наследство поступило, значит, посмотрим оценочную стоимость. Превышает 50 тысяч. По прямому законодательству год человек теряет право. Однако, я же говорю, что можно рассмотреть это на комиссии, если на то будут дополнительные информации с дополнительными сведениями. Якщо хтось отримав дім 200 метрів у спадок, або якщо в одному будинку живуть дві-три сім'ї, що робити цим людям, щоб отримати субсидію? У зв'язку з новим законодавством повторюсь, з 1 мая там перша прописані умови, в яких ми не вправі назначити субсидію. Це два случаї, желают получать субсидию на дом, который превышает 200 квадратных метров, и на квартиру, которая превышает 120 квадратных метров. Мы не сможем этот вариант вопроса рассмотреть ни на комиссии, ни каким-либо другим путем. Это однозначный отказ. Если разом проживают две семьи, треба разделять особые рахунки. Если две семьи и оплачивают коммунальные услуги вместе, то, собственно говоря, мы учтем доходы просто как прописанных людей. Но если у них есть между собой какие-то разногласия в оплате за коммунальные услуги, либо это в частном доме, допустим, дом на два хозяина, то, конечно, здесь целесообразнее разделять лицевые счета. Мы не настаиваем на этом, это все желание граждан. Якщо людина офіційно працює за кордоном, чи може вона отримувати субсидію в Україні? Основополагаючим правом отримання субсидії з 1 мая являється оплата єдиного соціального взносу в бюджет України? Однозначно громадяни, які працюють за рубежом. Не платят единый социальный взнос в бюджет Украины. Платят ее в другую страну. Официально работая в другой стране, они а оплачивают налоги в другой стране. Поэтому они теряют право на получение субсидий. Я розвелася на аліменти, не подавала зі мною прописана донька. Чула від людей, що у відділі субсидій вимагають подавати на аліменти, щоб цей дохід враховувався. Чи це так, чи відмовлять у субсидії, якщо не подавати на аліменти, до 1 мая можливо, ми і спрашували, отримує чоловік аліменти, або ні. З 1 мая предусмотрено, що аліменти, які виплачує папа в другу сім'ю. не берутся в той семье, которая получает алименты. Они по-прежнему сидят в доходе папы. Поэтому вынуждать маму получать алименты и их нам указывать, мы не имеем никакого правового отношения к этому делу. Мы в любом случае алименты маме не учтем. и алименты не будет основополагающим законным правом получать субсидию. Помимо алиментов, которые мама, возможно, получает, либо не получает, она должна официально работать. Чому тепер вимагають паспортні дані навіть тих членів сім'ї, які не прописані у квартирі? Не прописані квартири, але якщо являються членами сім'ї. Якщо прописана одна жінка, вона состоїть в браку, її муж прописаний в іншому адресі, звісно, ми попросимо по закону предоставить нам информацию ее мужа, паспортные данные, идентификационный код. Потому как с 1 мая доходы всех членов семьи учитываются по месту обращения. Если жена обращается, мы возьмем доходы мужа. Если муж обращается, мы возьмем доходы жены. Если они одновременно обращаются по двум адресам, то эти доходы будут взяты по одному и по второму адресу. В квартирі прописані три людини: один пенсіонер і два офіційно не працюючих, які там і не проживають. Які шанси на отримання субсидії за новими правилами? Субсидія буде відказана по той простой причині, що ті громадяни, які офіційно не працюють, не оплачують єдиний соціальний взноси та раз, во вторих, ми їх не зможемо на комісії розсмотрети як. Зняти їх з сучота, вот именно по причине неофіційної роботи, чув, що за новими правилами субсидія не призначається тим, хто володіє машиною молодше п'яти років. А якщо людина цю машину продасть або передасть комусь із родичів, чи отримає вона право на субсидію? Єсі хтось ліба рішить продати. Це, транспорт они должны нам сообщить в виде заявления, потому как э, получат доход э, от продажи. Хотя этот доход мы собственно говоря увидим и через налоговую инспекцию. Если кто-то приобретает транспортное средство, должны также сообщить нам, потому как мы рано или поздно этой информацией воспользуемся, нам сбросят ее, спустят ее с Киева в виде верификации, нам сообщают такие данные. Потому как с момента приобретения жилья, либо транспортного средства на сумму превышающую 50 тысяч, граждане обязаны нам сообщать, и мы должны приостанавливать субсидию. Если э, продают ее по генеральной доверенности, это все равно, что продажа. Это, вернее, не все равно продажа, а является э, этот же человек владельцем продолжает быть. Он просто передал право пользования машиной другому человеку. Но на нем э, по всем базам данных будет это транспортное средство числиться. И если это транспортное средство не старше 5 лет, не младше, то ми, уви, повинні відказати в оформлінні субсидії. Які соціальні норми газу на один квадратний метр площі? Соціальні норми на багато комунальні услуги кожен рік пересматриваються. Аналізуються потреблення сім'ями природних ресурсів і, власне говоря, йде тенденція не на увеличення, а на зменшення. на один квадратный метр газа в этом отопительном сезоне мы будем вынуждены учитывать на один квадратный метр жилья четыре с половиной кубов газа. Ранее это было пять кубов.